Что Марик будет делать? Костер. Костер будем поджигать? Да. Покажи пальчиком, где костер? Во. Во. В лесу? Да. В лесу. А чем Марик будет тушить костер? Бутылочки. Покажи бутылочку. А здесь нет дырочки, Нет дырочки. Покажи бутылочку. Бери бутылочку. О, тяжелая. Неси, покажи на камеру. Ну, поднимай ручками. Выше, поднимай выше. О, поднимай выше. Никак. Никак, да, папа. Тяжело. Иди сюда. Во. Во какая бутылочка, да? А мне майку Иди сюда. тяжело. Тяжело. Будешь тушить только бутылочкой. Да. Давай поставим пока сейчас бутылочку, да? Мне как котичку тяжело. Тяжело. Да. У меня законно, это оно сгорит, там огонь, и то, что там горит. Садись сюда. Сюда садись. Подвигаем огонь. Да. Сердечкой. Ой. Горит огонь. И... Смотри, прямо дым, прямо на камеру. Горит! Камера горит! Помаши камеру ручкой. Горит? Да. И палочку можно горит? Можно, кидай палочку. Можно вот этот сгореть? Можно. И это палка. Можно палочку? Можно. Смотри, как горело, видишь, как силы. Нельзя трогать, как огонь. А что, горело? Где Марик? Листья горит. А где дым? Во! Куда дым летит? Вот туда, В лес. Бетти идет. К Бетти дым идет. Туда Бетти идет, да? Да. И здесь, ну того, куда? Да. Листик горел, видишь, листик горел здесь, да? Давай так, вот этот самый. Разгонайте, смотри. Кажется, вот здесь разгонайте. И этот сгорит. И этот сгорит. Ух, видите, как горит. Что там камушек горит, да? Где? Вот там, видите? Камушек горит. Да. А где еще камушек?
Где? Такой нет. Кидай шишку. Не дай камушек. Нет камушка в лесу. А ну такой сильный. На, Давай. на, кидай палку-то, кидай ее. Ну, кидай ее. Просто надо гореть. Положи ее в костер. Давай. А, горит. Сгорелся. Да, сгорел. А, На, фантик жги. не надо. Нельзя, не ходит. Она стекать. Садись, Диагон, садись. Садись, смотри. Садись на конь. Вот так Да. нужно вот это сгорет палку. Вот. Надо за палочку кинь. Давай. Кидай. Никак. Она не сгорит. Да. Ложи выше. Открывайте. Она не сгорает. На, вот эту палку положи. Что? На, положи эту палочку. О! Тихонько ложи ее. Ложи, ложи, ложи. Ложи выше ее. Не, вот здесь, где сгорит. Такой пошли. О, выйди. Выйди. Смотри, видишь, серая. Видишь, как сгорела серая, да? Угу. Он сгорел. А это будем вот эту сжигать, да? Ложи, сжигай, сжигай. Смотри, сжигайте. Сжигается, да, сжигай. Просто сжигайте как. Сжигается, да. На, еще палочку, сжигай. А, никак почти. Давай, набери скорей. Ты, что мы не почти? Бери скорее палочку, на, сжигай ее. Скорее сжигай. Ложи в костер быстрее, костер потухает. Ложи в костер. Быстрее. Ложи в костер скорее. Ой, быстрее тусом. Да, вон, горит. Да, Ложи в костер. надо Ложи палочку в костер. отгонайте. Палочку ложи в костер. Вон, горит что? На еще палочку. Что? На палочку еще. Он сюда катит. Да, бери палочку. Иди ложи в костер. Во. Ложи в костер палочку. Да, горит. Совсем горит. Во. Во, как отгоняется, да? Что мне надо? Вот этот маленький палочку поджигать. Давай Поджигай. потихом. Поджигай маленькую палочку. На палку еще. Давай, взрыв будет. Давай. Конем. Что там? Тусы, Где? давай. Тушить будешь? Давай, тушить. Надо крышку сковать. Давай, откроем крышку, давай. Опа. А, канайте. Смотри, На, как туши. Сейчас положим палочку. Ты ж не открывай крышку, чуть-чуть крышку, дай, положи бутылочку. Не открывай полностью, а то вся вода вытекет. Вот так пускай будет, немножко будет закрыто. Туши. Туши бутылочку, бери.
Туши, бери бутылочку, туши. Туши, туши. Давай, туши. О, вставай, стоя. Вставай, стой, ну, вставай на ножки. Вставай на ножки. Вставай на ножки, вставай. Стой и туши. Ну, туши. Ну, наклоняй больше. Вот так? Да. Капельки. Капельки, да. Стой, погоди. Можно мотреть. Туши, туши. Где дым идет? Туши дым. Там дым еще. Видишь, нет огня. А дым? Дыма нету. Видишь, как горело? Все, видишь, как? Да? Как-то дым потушил. Здесь нет огня. А то фу, потуши. Давай, ну видишь, после... О, как я напузигала. Туши еще дым. Видишь? Ой, огонь! Туши. Огонь! Туши. Горит! Все. О, видишь, не догонить. Нет огня. Ой, да... Кажется, хм. Туши еще. Туши. О, смотри, как горело, да? Угу, угу. Она горела и сломалась. Она горела палочка и все, и сломалась. Заливай водичкой, туши и все. Ой, ой, шишка горела. Шишка? Опять? Опять шишка горела. Туши шишку. Поливай шишку Ой, воды. дым. Все. Поливай, все. Ой, ой, Мей, давай скользко. Ой, бежит. Ой, Мей, Поливай огонь еще. ой, Мей. Вот. Поливай огонь. Где туши полностью костер весь. Нет, она не так не, он потуши. Дым оскотился, и еще ничего нету. О, какая. Ну поливай полностью все. Заливай. Что там май? Что там? Огонь май, да? Там он. Ой, мама, здесь поджигать еще. Все, больше поджигать нету. Да не хотел. Все, потухшо. Все, потухло все. Теперь есть спички. Есть, да. Давай же будем поливать, давай. Давай крышечку открутим и поливай. Не На, надо, давай, держи ручками. не надо, потухло. Нет, нет. Да еще прижигать костыль. Пожалуйста. Еще костер. Да, я хотел позигать. Пойдем в другое место, которое поджигать. Пойдем на горку, на карьер, где песок. Пойдем? Пойдем. Отец,
Давай в камеру помашь ручки, и камера папа выключит. Ну, Марик, потушил костер? Потушил? Да. Потушил? Все? Да. Большой был огонь? Да. Все, пойдем? Да. Ну все, в машине ручки, пока-пока.